Что ты видел, что ты слышал о Фениксе птице? Слышал то же, что слышали все. Вспыхнет птица, злой обратится, да никак не сгорит насовсем. Отряхнется душою и телом, клювом перья поправит немного. Крылья брось, уже улетела, и ни пепла тебе, ни ожога. Ни ожога, ни запаха дыма, что с огнем не пожар, так игра. Птица в пламени неуязвима, ранима, как рыбья икра. Нет, икра, как гранит перед нею, брюшко бабочки словно броня. Мне бы так, только я не сумею, мне согреться не хватит огня. А уж Фениксу пламени мало, видно, боль неизбывно остра. Что ни день я его накупала, начинает скакать по кострам. Языки их, как опиум сладкий, пей же досуха, бедная птица. Ах, у Феникса в лица загадки, то есть очень печальные лица. Чем же данный подвид опечален, ни один орнитолог не скажет. Эту птицу давно не встречали, кое-где и не видели даже. Кто и видел, тот канул бесследно, не оставив о ней мемуаров. А бесполой, безрадостной, бедной, все-то жаждущий слез и пожара. Представь себе фениксов стаи, по весне возвращаются с юга. Звонким криком леса оглашают и в гнездо зазывают подругу. Как дрожат ненасытные горла и качаются тонкие шеи их птенцов. Ты представишь подробно, ты сумеешь, а я не сумею. Мне такое во сне не приснится, а приснится, так сну помешают. Оголтелая жадная птица, что не утро к окну подлетает. Нет ли искорок ей на поживу, пожалеете, не вынесу боли. Все, что было в огонь, положила, пусть сгорает, да жалко мне. Что ли? Спасибо.